Привет, друзья! У меня сегодня в гостях Андрей, канал Дымов, и мы вместе с ним решили приготовить настоящую шаурму на углях. Рецепт будет долгий, сложный, но очень вкусный и очень интересный. И мы с ним обязательно справимся. Да. У нас с тобой что сегодня будет? Мы маринуем мясо, мы готовим настоящую домашнюю питу, домашний соус-майонез и подготовим овощи, да? Да. Я предлагаю тебе заняться подготовкой мяса. Согласен. Так, куриная грудка у нас крупная, поэтому мы ее разделим сначала пополам и затем еще сделаем вот такой разрез. Вот такие кусочки, я думаю, пойдут, да, Тихон? Да, отлично. Итак, друзья, куриную грудку мы нарезали нужными порционными кусками. Также мы будем использовать куриное бескостное бедро. Его мы именно в таком виде будем жарить, то есть его резать не придется. А мы сейчас подготовим маринад для того, чтобы это было вкусно, пряно и быстро, и не нужно было ждать долгой мариновки мяса. Мы смешаем достаточно большое количество вкусных и ароматных специй. В ступке я измельчу дробленый перец, зиру и орегано. Туда же добавлю небольшое количество кориандра. И все это немного перетереть. И все это отправляем в мясо. Туда же отправляем сладкую паприку, немного сахарного песка и соль. Также нам понадобится небольшое количество растительного масла и томатная паста. Тихон подготовил очень вкусный маринад. Отправляем сюда также куриную грудку. И теперь нам это все нужно тщательно перемешать. Ну и пока мы ждем, что наша курица маринуется, мы замешаем с тобой тесто для пит. У нас сегодня будут хорошие домашние питы. Добавляем соль, сахарный песок и дрожжи. Все сухие ингредиенты перемешать. Добавляем растительное масло и теплую воду. Тесто на питу по первости кажется достаточно липким, оно достаточно сильно липнет к рукам, но такое количество воды именно и нужно для того, чтобы во время выпечки пита поднималась, надувалась и становилась кругленькой. После того, как оно постоит, подойдет в теплом месте, тесто станет намного более эластичной и вообще не будет практически прилипать к рукам и никакой-либо поверхности. Поэтому оставляем ее в миске, накрываем пленкой и убираем в теплое место на 1 час. Ну и как я и говорил, друзья, для нашей шаурмы приготовим вкусный домашний соус. Основой его станет майонез, а потом мы добавим туда большое количество овощей и зелени. Будет очень вкусный соус. Наливаю 300 мл растительного масла и туда разбиваю 2 яйца. И добавляем туда чайную ложку горчицы. Опускаем блендер до самого конца и включаем. Получается вот такой вот густой домашний майонез. Туда же добавляем соль и лимонный сок. Немного лимонного сока и посолить. Чем больше растительного масла мы туда добавляем, тем гуще получается наш соус. Теперь твой выход. Сделаем его более вкусным? Да. Друзья, теперь мы будем подготавливать овощи, которые добавим также в наш майонез. Берем 2 сладких перца. И также нам понадобится петрушка. Хвостики убираем и все отправляем в чашу блендера. И теперь все, что нам осталось, это смешать 2 массы воедино. Перекладываем майонез. Добавляем овощи, зелень и чеснок. Соус как раз стал жиже. Супер ароматный. Идеально для того, чтобы пропитать мясо и овощи в нашей шаурме. У нас как раз, наверное, подошло тесто на пита. Давай проверяй. Ну и наше тесто на питы подошло.
Оно пушистое, воздушное. Посмотрите, какое прекрасное. И теперь нам нужно сформировать и раскатать из него аккуратные лепешки для питы. Я думаю, что из этого количества у нас получится 5-7 штучек, поэтому сейчас будем их делить. Берем наше тесто. Видите, оно уже к рукам не сильно прилипает. Немножко раскатаем его в колбаску. Поделим на равные части. Теперь берем наше тесто, подминаем края, чтобы у нас получился такой вот гладенький, аккуратный шарик. И при помощи руки ставим ее вот так вот, как пещерку, и аккуратно, как грудь любимой женщины, катаем. И получается вот такой вот аккуратный ровный шарик. Если вы готовите большое количество пит, то накрывайте их пленкой для того, чтобы тесто не подсыхало, чтобы оно не трескалось во время раскатки. Если вот так, как у нас, чуть-чуть совсем, то можем сразу продолжать дальше. Немножко присыпаем поверхность муки и раскатываем в тонкую лепешку. Теперь берем нашу лепешку и отправляемся к разогретому грилю. И прямо на раскаленный камень. Питы выпекаются достаточно быстро, буквально 2-3 минуты при температуре 220 градусов. Если готовите дома, то выставляйте такую температуру на духовке, лучше с режимом конвекции обдува. Если нет, то вверх-вниз. Вот такая пита. Отправляем следующую питу. Ну, и так как нам долго не нужно ждать маринада, я предлагаю сразу пускать в ход наш вертел. Вот такая махина у нас получилась. Красивая бомба. Да. И мы отправляемся с ней на мангал. Ну что? Красота. Да, и пахнет ароматно. Шикарно. Первую партию мяса можно уже срезать. Первую партию шаурмы уже можно идти собирать, пока мясо теплое. А это мясо мы продолжаем жарить дальше. Друзья, первая партия мяса готова, питы готовы, ароматный вкусный соус готов. Осталось нам порезать овощи и будем собирать нашу вкусную шаурму. Yes. Берем наши замечательные питы. Если вы помните, они были надутые, потом они спускаются, но тем не менее внутри сохраняется кармашек. Мы можем его немножко срезать или разрезать вот так. Ну, мне так удобней. Разрезаем. Вот внутри у нас получается замечательный кармашек, в который можно наложить начинку. Для начала отправляем небольшое количество овощей. Туда же берем наше ароматное мясо и поливаем соусом. И еще раз немного повторяем. Начинаем. Чокнемся. Чокнемся. 100%.
Подтекает немножко. Мясо очень вкусное, пряное. Очень сочное. Соус с этими всеми специями, чеснок, зелень, перчик. Просто бесподобная Потрясающе. шаверма получилась. Любители шавермы наверняка оценят. Миша, мой сын, тебе большой привет. Я знаю, ты большой любитель шавермы. Я тебе обязательно привезу. Друзья, ну а мы на этом заканчиваем. Подписывайтесь на канал Андрея. Не забывайте ставить лайки, колокольчики, пишите комментарии. До скорых встреч. Пока-пока.